Всех приветствую на канале Голос Анха. 2026 год встретит нас энергией огненной лошади, символа неукротимой силы, страсти и свободы. Однако, как и у любого мощного архетипа, у лошади есть свои тонкости и предпочтения, которые необходимо учитывать, особенно когда речь идет о дарах. В эзотерическом плане подарок — это не просто предмет, а энергетический обмен, и неправильно подобранный дар может нарушить гармонию, привлечь нежелательные вибрации и даже оскорбить покровителя года. Огненная лошадь, как следует из названия, тесно связана со стихией огня. Это значит, что дары, резонирующие с этой стихией, яркие, теплые, динамичные, будут особенно благоприятны. Однако существуют стихии, которые вступают в конфликт с энергией лошади, и дары, несущие их отпечаток, следует избегать. Самое важное табу 2026 года – это все, что связано с водой. Лошадь в своей сущности боится воды, воспринимает ее как ограничение, как стихию, лишающую скорости и свободы. Эзотерически вода символизирует подсознание, эмоции и глубину. Лошадь же – это сознание, воля, движение вперед. Даря предметы, связанные с водой, вы как бы подавляете волю получателя, погружаете его в эмоциональную нестабильность, блокируете его жизненную энергию. Чего стоит избегать? Это мыло, гели для душа, шампуни, парфюмерия с водяными нотами, аквариумы, предметы синего и черного цвета, цвета воды. Зонты – символ защиты от дождя, а значит и от свободы. Хотя Земля является основой для движения, в контексте огненной лошади она может восприниматься как тяжесть, как препятствие на пути к свободе. Эзотерически Земля символизирует материальный мир, стабильность, практичность. Лошадь же стремится к духовному росту, к новым горизонтам. Даря слишком приземленные подарки, вы как бы лишаете человека возможности взлететь, ограничиваете его потенциал. Чего стоит избегать? Это тяжелые керамики, статуэтки из камня, предметы, символизирующие недвижимость, макеты домов, ключи от квартир, если человек, конечно, не планирует переезд. Слишком консервативные и старомодные вещи. Острые предметы, такие как ножи, вилки, ножницы, иглы, несут в себе энергию разрушения и разрыва. Эзотерически они символизируют нарушение энергетических потоков, создание препятствий в отношениях, провоцирование конфликтов. Лошадь – это животное целостное, и ей чужды любые формы разрушения. Чего стоит избегать? Это ножей, вилок, бритв, иголок, булавок, кактусов и любых предметов с острыми краями. Лошадь – это движение, свобода и энергия. Все, что символизирует ограничение, стагнацию или зависимость, будет воспринято негативно. Эзотерически клетки, узкие галстуки, ремни, пустые кошельки и сумки символизируют отсутствие изобилия. Зеркала могут отражать негативную энергию и создавать иллюзии. Старинные вещи из чужого дома несут отпечаток чужой кармы. В 2026 году стоит избегать темных и холодных цветов, особенно синего, черного и серого. Они подавляют энергию огня и вызывают грусть и тоску. Помните, главное дарить от чистого сердца, с любовью и благодарностью. Выбирайте подарки, которые будут вдохновлять, поддерживать и способствовать развитию личности. В 2026 году особенно благоприятны дары, символизирующие огонь. Красные, оранжевые, желтые цвета, свечи и каминные аксессуары. Движение. Предметы для путешествий, спортивный инвентарь, билеты на концерты или мероприятия. Силу и энергию. Книги о саморазвитии, предметы искусства, символизирующие мощь и уверенность, а также свободу. Все, что позволяет человеку чувствовать себя независимым и реализованным. Напоминаю вам, что я обновил свой бесплатный телеграм-канал, где теперь ежедневно появляются астропрогнозы, магические практики и медитации, а также много всего интересного и эзотерического. Поэтому рекомендую подписаться, если вы еще этого не сделали. Ссылка будет в закрепленном комментарии. А на сегодня это все.
И пусть ваш выбор подарка в 2026 году будет осознанным и наполненным позитивной энергией, чтобы год огненной лошади принес вам удачу, процветание и гармонию.